understand. I will just make short introduction to this last event that we are hosting in the history of our Comunauka exhibitions in Manifesta. And I would like to introduce, this will be a lecture. As you know, we have been hosting every weekend together with Olesya Turkina, who is here, and Roman Osminkin and the team of the public program of Manifesta, and many audience from St. Petersburg. This place has been hosting many exhibitions of different St. Petersburg collectives every Friday, Saturday, Sunday. And this is a lecture, and it's thought as a kind of footnote. After the book is closed, you know, there is a small footnote of two anthropologists, scientists, people who are really reflecting on the distinction between public and private and the places of communal living and in Russia, in the Soviet sphere, so to say. So Alexei Jurczyk, who is an associate professor at Berkeley in California and shares his life half a year, I think, in the US, half a year in Petersburg, and back and forth, and I think looking at these categories from two sides of the ocean somehow. And now at the moment, I think you are right, you are working on many issues, but also you are working on Lenin Mausoleum, one of your research, mummification actually, the mummy that you have in Russia of Lenin, it's one of the Alexei topics. And Ilya Utekhin is an amazing researcher into also an archive of communal living in Russia, an anthropological archive, I could say cultural archive, archive of different references. So I'm so glad that we have both of you here tonight. В течение двух месяцев, каждую пятницу у нас здесь проходили события, выставки, перформансы, лекции. И сегодня завершающие, как footnotes в книге, как примечание в книге, выступление Алексея Юрчака и Ильи Утехина. И Алексей Юрчак, профессор в университете в Беркли, а Илья Утехин, профессор, который преподает в Европейском университете. Сегодня они расскажут о коммунальности, о коммунальных квартирах. И я хочу еще добавить, что Илья... они сами скажут, о чем вы слышите, но я хочу еще добавить, что, может быть, об этом говорили, что Илья Утехин написал книгу, посвященную коммунальным квартирам, а Алексей Юрчак, автор также книг, посвященная не общим местам. Как же они называются? Последнему советскому поколению. Да, последнему советскому поколению. Сказать, как она будет по-русски. Ну вот. И поэтому вот это завершение этого проекта, было всего 12 выставок, 117 художников и, наверное, около 14 лекторов. Спасибо. Спасибо, спасибо. Спасибо, Олеся. Олеся was one of the spiritus movements of this project. I mean, many people really made it happen. For example, the whole public program team, like Jana, Mihalina, and Albina, and Alina, and Alexei Nikolaichuk, and all the people working in Manifesta. And of course, I also wanted to use this occasion to thank Vali Ghosh, who is a host and who accepted to host us, who was open enough to take this risk to, you know, to have this, I don't know how many thousand people came through this apartment during this weekend. And Vali is there at the door, so after the lecture also, if you would like to talk to her, if you would like to ask about the history of this place and what this place is when it's not the Comunauka project and what it's going to be, I guess Vali would be great to speak to you. Тоже говорит по-русски, да. Yes, and I think that's it for now. Да, мы... это будет не одна лекция, это будет два рассказа. Они, в общем, тематически как-то соотносятся по касательной, так или иначе имеют отношение к теме археологии публичного пространства, но немножко в разных ракурсах. Я подозреваю, что Алексей, который подошел к делу со всей академической серьезностью, даже написал серьезный текст, а я скорее буду импровизировать, показывая картинки. Вот. Но то, что и я, и он будут говорить, так или иначе имеет отношение к публичному пространству, в котором мы, кстати говоря, находимся в месте, которое представляет собой, как бы это сказать, метафору постсоветского пространства. Раньше это была коммунальная квартира, если я правильно понимаю. Вот, теперь она не коммунальная, но то, что у нас здесь происходит, это некое общественное место.
вот о происхождении общественного места, о происхождении публичного и того, как было устроено противопоставлено этому общественному приватное, наверное, кто-нибудь из вас в сердце унесет какую-нибудь новую мысль после того, как мы остановимся. Да, я тоже буду показывать картинки. Я буду говорить не столько про квартиры, хотя это немножко будет у меня, сколько про пространство, которое формировалось в позднесоветский период вокруг человека. Это могло формироваться это пространство путем личных практик, языка, одежды, позы. Могло через комнаты, не обязательно коммунальные. Поэтому, как сказал Илья, у нас немножко показательный. Мы связаны, но тем не менее, и я даже бы добавил, наверное, что и в его рассказе, и в моем, само деление на общественное и частное, конечно, поставлено под вопрос, потому что в некоторых случаях эта граница очень явно прочерчена, ее имеет смысл проводить, а в некоторых случаях там все перемешано, и имеет смысл вводить какое-то гибридное пространство. В советском периоде особенно возможно, поэтому об этом тоже надо будет подумать. Ну, я начну. Дайте мне знать, когда истечет время, когда она начнет истекать. Меня всегда занимало, и это видно только из кросс-культурного сравнения, что советский человек, когда приходит в лес, ну и бывший советский человек, теперешний русский человек, когда он приходит в лес, у него не возникает вопроса о том, а чей это лес? Он как бы общий. Он зажигает костер, ловит рыбу. Но для того, чтобы выловить рыбу, например, в Финляндии, нужно купить лицензию. Цивилизованные люди так делают. Но вообще говоря, и в Советском Союзе, и в теперешней России, и в скандинавских странах, кстати, тоже, природные объекты являются чем-то вроде публичной... Во всяком случае, там можно пройти всегда. Там нет заборов. Это не везде так. Вот... Я бы сделал это такой отправной точкой рассуждений, потому что если мы задумываемся о том, а как устроено публичное пространство в городе и что это значит, то мы с неизбежностью приходим к нескольким выводам. Ну, если бы так навскидку, какие признаки можно было бы включить в определение того, что такое публичное пространство. Один уже совершенно понятен, да, что там можно пройти кому угодно. Не нужно покупать билет, не нужно спрашивать разрешение. Там можно делать что-то. Но вот что можно делать? Там ведь не все, что угодно можно делать. Там должен быть какой-то порядок. А если там должен быть какой-то порядок, то кто-то за этим должен следить. В публичном пространстве люди самые разные, в отличие от приватного пространства дома, где, кстати сказать, люди друг друга знают. Но вот в этой аудитории находятся люди, некоторые из которых знают друг друга, но многие из них друг друга не знают, лично не знакомы. Публичное пространство – это такое пространство, которое предназначено для того, чтобы там на условиях анонимности вместе находились и упорядоченным образом, упорядоченность этого образа разная в разных культурах, чем-то занимались разные люди, которые пришли туда и на других посмотреть, и себя показать. Это очень важно, потому что публичное пространство – это пространство толерантности, в котором приходят черненькие, курчавенькие, с пейсами, с одной ногой, с нетрадиционной ориентацией и прочее, но никого это не касается, потому что они все пользуются единым пространством, мы друг другу теоретически не должны мешать и друг другу пальцем не показывать, потому что это не принято. Вот. И мы можем, вообще говоря, задумавшись о происхождении этого чудесного феномена, показать на те моменты, когда в европейской истории, социальной истории, появляются такие места для вот такого анонимного взаимодействия. Когда мы обращаемся к нашему советскому опыту, мы понимаем, что советское публичное пространство в городе, особенно в центре города, это важно, оно несет какие-то специфические отпечатки именно советского. И вот к этому мне бы и хотелось перейти. Первая моя картинка, она такая вполне постсоветская и совсем недавно снятая прошлым летом. Как вы видите, это
вечный огонь на Марсовом поле, но что-то здесь глаз человека с советским опытом цепляет. Вот кто-нибудь мог бы сформулировать, что? Я очень хорошо помню время, когда так просто подойти к вечному огню было не очень просто. Там был постоянный милицейский пост. Там, чтобы поставить туда скамейку и так на велосипеде, да это что вы, это же памятник. Там должен быть порядок вот такого использования. Я помню, как только вот в 90-е годы началось такое... как бы частичная дезорганизация слежения за порядком на улицах, были публикации возмущенные, что на вечном огне на Марсовом поле бомжи жарят сосиски. Вот. И что какое безобразие, потому что это оскорбление памяти. А чьей памяти? Кто-нибудь, поднимите руки, кто знает, кто там похоронен на Марсовом поле. Да, хорошо, неважно, кто похоронен, но это очень тест такой на то, что мы знаем, что это некое сакральное место, что у него есть некая такая сакральность, которая закодирована в дизайне этого места, в том, как оно устроено. Но нам для этого не нужно знать, для того, чтобы хорошо себя вести, не нужно знать, что же там такое. Вообще, статус Марсового поля, его история – это отдельно интересная тема. Посмотрите вот на эту фотографию, которая тоже была снята, но это уже рубеж 90-х и 2000-х. Вас ничего на ней, взгляд ваш, не веселит. Сложно представить себе, чтобы сегодня было так в этом месте. На Марсовом поле вот разрешили так просто на траве. Но сейчас, вот чтобы уж так перед Казанским собором на главной магистрали города, нет, там орнинг должен быть, и кто-то за этим должен следить. Следить, в частности, например, за тем, ну, в какой ты одежде. Если кто-нибудь пойдет в ярко-желтых штанах и ярко-голубой футболке туда придет, то его сразу за экстремизм порепут. Это примерно напоминает, как в Советском Союзе в 1935 году было такое постановление о запрещении ношения значков неустановленного образца. В том смысле, что представьте себе, вот вы сейчас выходите в майке, там что-то написано, там не может быть написано все что угодно, потому что если там будет написано про Путина, что он оно самое, тогда вас заарестуют сразу же. Но все остальное можно, вот если не касаться величия. А в Советском Союзе вообще майка с надписью это было что-то из ряда вон выходящее. Но оказывается, что и значок, на котором что-то написано, это значок неустановленного образца, потому что человек, оказавшись в публичном пространстве, автоматически не только смотрит на всех других, но он показывает себя и оказывается медийным объектом. То есть не только само пространство является медийным объектом, который посылает какие-то специфические месседжи своим устройством и своим декором, но и человек сам является носителем. А если есть возможность медийности, то какая-то властная инстанция должна взять это под контроль. И вот применительно к советскому пространству, смотрите, вот у нас чудесная наша Дворцовая площадь, там, видите, товарищ Сталин. Это все предназначено для такого рода манифестаций. Не случайно, знаете, была такая чудесная история. Вот Леша, наверное, ее помнит, потому что это такая петербургская городская легенда. Одна из моих любимых. Не помню, какой это был год. Главное, что про это уже снят даже документальный фильм. В «Ленинградской правде» 81-й год. В «Ленинградской правде» появилась заметка, что будет такой чудесный концерт в рамках съемок фильма, на котором будут Пол Маккартни, Сантана, Бит Бойс, Джон Вайес и Алла Пугачева. Да. Вот, хороший набор. Да. Вот, и это... 81-й год. Сантана, Бит Бойс, на Дворцовой. На Дворцовой площади, да? Туда пришли. Представьте себе, да, туда пришли люди.
и выехала поливальная машина. Причем 4 июля это должно было быть, День независимости США. Да. Тогда было очень важно, что вот что совпадало с какими датами, потому что если какая-то дата к празднику, например, если Пасха, то к Пасхе всю ночь крутили, ну не всю ночь, но там до 2 часов ночи крутили кино по телевизору, чтобы люди смотрели кино, а не шли на крестный ход. Таким же образом к датам ждали провокаций, и к датам съездов, и к датам разных там событий, пленумов, выборов, была приурочена повышенная активность граждан, которые писали жалобы и обращения, чтобы выторговать себе что-то у власти. Вот как бы тут, да, к 4 июля. Почему не могло такого состояться? Ну, по многим причинам. Но интересно, что как такой вот образ идеального публичного пространства, где это может случиться, в головах у публики был, потому что люди откликнулись на это, и много народу действительно пришло в этот момент туда. Ну, правда, понимаете, газета «Ленинградская правда», она не случайно называется «Правда». То есть эта «Правда» должна содержать «Правду». И была такая иллюзия, что вот сколько ты ни крути каналов, если там одно и то же, то значит это «Правда». Вот. И если уж сила печатного слова такова, что она отражает реальность. Ну вот так вот городская легенда туда проникла. Смотрите, интересная вещь. Вот это вот первая спонтанная демонстрация на... 91 год, когда люди вышли неорганизованные. Вот эти вот все организованные, а вот эти вот все неорганизованные, они вышли сами, они это пространство оккупировали, потому что вот они проявили свою гражданскую активность, их никто не разогнал. Они на какой-то момент стали хозяевами этого места. Они из этого пространства создали очень специфическое место, место, где они могут себя выразить. Вообще, надо сказать, что возможность выразить себя и возможность свободного высказывания это принадлежность общественного пространства в большинстве демократических стран. То есть, что бы вы там ни говорили, я не знаю, в Гайд-парке, забравшись на ящик, вас не остановят. Правда, говорят, что у нас сейчас тоже такое где-то будет, но это все из области мечты. Ну только кому это все, вся эта болтовня в Гайд-парке интересна на самом деле? Ну, по крайней мере, такое публичное место, где в уголке ораторов можно, да, посоревноваться в своем ораторском искусстве. Но факт тот, что если ты не нарушаешь каких-то правил, в публичном пространстве ты можешь высказаться. Мне бы хотелось сейчас перекинуть мостик от площади к квартире, потому что в квартире тоже есть площадь, и это не только жилплощадь, которой квартира измеряется, но и та площадь, которая отдана в общее пользование. Как и площадь, на которой люди ходят снаружи. Дело в том, что пристальный взгляд на стереотипы советской повседневности, которые локализованы в коммунальной квартире, позволяет нам иначе увидеть некоторые стереотипы поведения в публичном пространстве и вне квартиры. Вот регламентация того, что происходило внутри квартиры, она отражена даже в документах, которые мы можем до сих пор видеть. Правила пользования жилым помещением. У нас сейчас вообще-то много коммунальных квартир, больше 100 тысяч в Петербурге осталось. Там люди каким-то образом сами устраивают свою жизнь. Никто уж, конечно, ни в какие правила не заглядывает. Это очень характерно. На самом деле, сами по себе эти правила в свое время были формализацией стихийно сложившихся норм. Норм, которые люди вынуждены были вырабатывать в довольно стрессовых условиях. Смотрите, это жилище. Вот смотрите, Кузьма Петров-Лодкин, Петроград, 19-й год, картина 37-го года. Если вам что-то видно, обратите внимание, что там за окнами
Петропавловская крепость с той стороны. Значит, сделайте вывод, где находится этот дом. Вот в качестве реализации части своей программы большевики устроили перераспределение жилья по классовому признаку. Это значило, что богатые квартиры, то есть такие квартиры, в которых количество комнат больше или равно количеству жильцов, должны быть, там должно быть произведено уплотнение. Соответственно, в результате этого почти исключительно идеологии, продиктованного в 19 году жеста, оказалось, что представители новых победивших классов жили бок о бок с бывшими владельцами этих мест. И вот такой у них замечательный быт там складывался. Им нужно было каким-то образом установить взаимодействие друг с другом. Потому что, может быть, у себя в комнате там они и могли что-то сделать, как им нравилось. Но, тем не менее, они с соседями все время должны были пересекаться. Пересекаться в публичном пространстве квартиры. Отличие коммунальной квартиры как феномена от того, что, может быть, кому-то из вас знакомо в другом обличии, ну, например, когда несколько человек снимают одну и ту же квартиру вместе, очень существенно, потому что когда вы вместе снимаете одну квартиру, у каждого комната, вы не случайные люди там подобрались, вы друг другу не совсем чужие. Чаще всего это социально или в возрастном отношении, с точки зрения образа жизни, гомогенная среда. В коммунальной квартире каждой твари попали. Кроме того, у той квартиры, которую люди снимают вместе, есть хозяин, который в каком-то смысле является источником порядка. А вот в коммунальной квартире источника порядка нет. И люди вынуждены самоорганизовываться. И когда они нащупывают какие-то способы взаимодействия, вот они так или иначе формализуются. Либо в печатных правилах, и эта формализация на уровне там, целого города или страны, либо в рукописных правилах, которыми люди дополняют печатные правила и вешают эти печатные правила на стенку. Мы это еще увидим дальше. Но вообще, когда только создавались эти коммунальные квартиры, они отчасти воспринимались как продолжение всего, что связано с корнем коммуна. На самом деле, коммунальный – это слово многозначное, имеющее отношение к коммуне как единице самоуправления. Вот отсюда взялась коммунальная квартира. Но были ведь и коммуны. Были такие похожие вот на эти квартиры, которые снимают несколько человек вместе, места, где люди жили вместе, работая в одном и том же месте. Чаще всего это были молодые люди. Это тоже была социально-гомогенная такая штука, где у них была общая общие места для того, чтобы проводить время, общее место для того, чтобы там, не знаю, есть, кто-то им готовил. Вот. И почему-то в сознании советского человека к концу советского времени затвердилась идея, что коммунисты, желая перевоспитать людей, чтобы они жили вот в коммунах, друг друга любили и вот таким прекрасным образом, играя в пинг-понг, шахматы и устраивая танцы в комнате отдыха, чтобы они из себя выдавливали раба и завистника, и рождали из себя, как в фильме «Чужой», нового советского человека, который отвечает моральному кодексу строителей коммунизма. Но на самом деле коммуна и коммуналка – это разные вещи, не связанные друг с другом никоим образом. Мы, вообще говоря, могли бы пристально посмотреть на устройство коммунального быта как антропологи. Антрополог вообще отличается, например, от социолога тем, что он держит в голове кросс-культурное сравнение. Он понимает, а как это вообще бывает. Вообще ничего такого странного в том, что люди живут вместе, иногда даже в одной квартире под одной крышей и не являются родственниками, это вообще довольно распространенное явление. Но если мы посмотрим, возьмем что-нибудь очень далекое на типологической шкале. Смотрите, вот это вот деревня племени Буроро.
знаменитый пример из Леви-Стросса. Здесь хижины расположены по кругу, и вот здесь вот общий дом находится. Там мужчины собираются и проводят время, занимаются разными интересными вещами. Но там, знаете, вообще такое у охотников этих и собирателей большую часть времени женщины работают, там мужчины танцуют очень много. Вот, всякие светскими делами занимаются. Значит, обратите внимание на вот это расположение по кругу. Леви-Стросс, Клод Леви-Стросс, французский антрополог, проанализировал это с точки зрения того, каким образом в дизайне этого поселения отражены ключевые ценности этой культуры. Он показал, что в том, как разделяются, извините, это искажение геометрии на экране, в том, как разделяется на половины это устройство и как там расположены дома разных кланов, которые соотносятся с разными предками, закодировано все то, что важно для них идеологически. То есть их мифы отражены в том, как это выстроено. И это можно наглядно увидеть. Когда христианские миссионеры решили вести христианство, у них не удалось в такого рода деревнях сделать ничего. Пока они не догадались стереть эти деревни с лица земли и не построить такие вот рядами дома европейского типа. В результате эти носители бесписьменной культуры потеряли этот постоянно промывающий мозги телевизор, который им объясняет их мифы и социальные устройства, и быстро переквалифицировались в христиан. Потому что им уже ничего об этом не напоминает. Если вы думаете, что этот пример очень далек от того, как устроены наши жилища или наши города, напомню вам один пассаж из Вольтера, где он рассуждает о том, как должен быть устроен идеальный город, и говорит о том, что там должны быть прямые улицы, ну, примерно для того, чтобы люди не могли сбиться с пути добродетели. И на пересечениях этих улиц должны стоять фонтаны, функция которых не сводится исключительно к гигиене. Но еще и в том заключается, что они должны напоминать людям о власти. Вот ты идешь, видишь, что фонтан бьет, и понимаешь, что у кого-то в руках ключ к тому, чтобы выключить кран, кто-то может повернуть. Значит, ты понимаешь, что вот социальная иерархия, она у тебя вот тут, вот фонтан тебе про нее рассказывает. Вот. И вообще говоря, в том, как устроено пространство, мы можем очень много чего прочитать. Там нет никаких границ, но они на самом деле есть. Попробуйте прийти на коммунальную кухню и поставить свою сумку или положить свои вещи на стул, который принадлежит не тому человеку, к которому вы пришли в гости, а к другому. Вы увидите, что будет с вашими вещами, когда вы вернетесь на эту кухню. Посмотрите, вот это моя любимая картинка. Здесь граница проведена прямо вот по плите, потому что две семьи, и одни как бы моют свою половину, другие не моют. Это мы можем наблюдать, то есть не только в социальных практиках эти границы, но и в том, как они кристаллизуются в устройстве артефактов. Это пространство прозрачно. Прозрачно в том отношении, что там все люди знают друг про друга, все слышат через стены, чувствуют, так сказать, обонянием, вибрационным чувством понимают, кто там идет по коридору, узнавая своих соседей. То есть даже если они находятся в своих комнатах, они понимают, что там в публичном пространстве происходит. При этом эта их осведомленность, она способствует тому, чтобы отношения между соседями были проникнуты чувством зависти, которое не всегда осознается, чаще не осознается и, может быть, не всегда очевидно, но всегда присутствует за кадром. Вот зависть материализуется в таком устройстве освещения.
Я помню, из своего детства я видел 6 выключателей снаружи сортира и 6 лампочек внутри. И помню, у Юрия Роста, такого замечательного фотографа из киевской коммуналки, была картинка, где вот так вот, как бы буквой «П» по стенке висели 11. Я думаю, что это не рекорд. На самом деле, почему неудобно, когда так много? Вы понимаете, зачем это? Это не инсталляция. То есть мы сейчас можем относиться к этому как к инсталляции, оно выглядит как инсталляция. И это не бессмысленная инсталляция, потому что мы видим за этим очень важное человеческое содержание. Были на самом деле разные устройства. Было такое устройство, когда у каждого в комнате выключатель. И лампочки в сортире. Но если ты включил у себя в комнате и побежал туда, то кто-то мог туда залезть уже и освещаться твои лампочки. Нужно тебе это? Вот. Это тоже, в общем, неудобная вещь, потому что ведь если гость приходит, он не знает, где чье. И ему гасят свет, на него начинают кричать. Но вы представляете, что значит освещение? Освещение электричества в советское время киловатт-час стоил 2 копейки. Ну, это не очень дорого. Плата за электричество никогда не составляла значительной части бюджета семьи. И между тем, подсчет платы за электричество показывал, насколько люди щепетильно к этому относятся. К чему? К тому, чтобы никто не воспользовался чем-то, что им принадлежит. То есть, чтобы я не заплатил больше, но и чтобы никто из них не заплатил меньше. Это очень важно. А я ведь все про них знаю. И это символический эквивалент того, что каждый должен знать о доле каждого. Мне очень важно, чтобы моя доля благ и затрат не была не меньше, чем у других, не больше, чем у других. Меньше, может быть, и можно, но меньше они не позволят. И моя любимая история, которая про электричество, потому что электричество уж очень показательно. Когда одна пожилая женщина потребовала, знаете, вот звонки на входе. Там бывает система, когда у каждого свой звонок, а бывает система, когда звонок один, но табличка. Ивановым один звонок, Петровым два, Сидоровым три, там кому-то еще 4. Вот, и значит, у одного соседа было 3 звонка нужно было звонить, а у старушки-то был 1. И вот она потребовала, чтобы за свет общего пользования тому еще одну больше насчитали, потому что к нему все время ходят и звонят по 3 раза. То есть вы понимаете, сколько там нагорает. Это показатель того, что на самом деле здесь нет материального содержания практически. Здесь содержание чисто символическое. И это символическое содержание касается доли каждого, которая должна быть справедливой. А справедливость в этих условиях, установление справедливости, требует пренебрежения приватностью людей. То есть для того, чтобы узнать, сколько ты должен заплатить, мне нужно знать, а сколько ты там этот утюг-то используешь, да? Это не твое дело, это наше общее дело, если у нас один счетчик на всю квартиру. Вот. Соответственно, устройство публичного пространства и тех месседжей, которые находятся в нем, связано с необходимостью каким-то образом устанавливать справедливость. Но смотрите, эта справедливость устанавливается либо посредством живой очереди, у вас один кран, либо посредством формально зафиксированного расписания. Вот это 21 век. Это 21 век. Не все, что угодно, не все сутки расписаны между соседями, а только то время, которое проблематично, которое приводит к столкновению. И вот на той первой картинке, где подчеркнутое красным в правилах было выделено, что было красным выделено? Именно, каким образом считаются доли соседей. Потому что это очень важно для установления справедливости. Относительно того, какие сообщения в этом пространстве общего пользования оказываются, вот здесь мы переходим вообще на самом деле в область концептуального искусства.
Потому что этнографические материалы, которые представлены у меня в музее, никак ни типологически, ни эстетически не отличаются от материалов Ильи Кабакова известных, которые отражают, в общем, стереотипы советской повседневности с большой этнографической точностью. Смотрите, вот эту вот бумажку в одной квартире повесили после того, как душ новый прилип. Это бумажка из обычного блокнота. Это просто бумажка, прилепленная изолентой. В том месте она прилеплена на кафель. То есть она скоро промокнет. Как бы вы могли проинтерпретировать это? Душ новый, пользуйтесь осторожно. Я понимаю, если бы он был старый. В смысле, он сейчас развалится, поэтому вот если он развалится на тебе, то это будет нехорошо. Лучше вот кто-нибудь другой пусть пользуется, и вот тогда. А если душ новый пользуетесь осторожно, это значит на самом деле, и этого нельзя вывести из текста. Для этого нужно обратиться к контексту. Вы, сволочи, мы столько времени собирали деньги для того, чтобы купить новый душ. И набрали денег только на самый дешевый. И он обязательно скоро сломается. Так что уж будьте с ним поосторожны. Вот, то есть, это к вопросу о том, что один и тот же документ, исходя из разных контекстуальных, из разных фоновых пресуппозиций, может быть прочитан по-разному. Но, видите, в этом же пространстве оказываются и документы, которые фиксируют вклады всех участников этого коллектива в общее дело, общий счет. Видите, любопытно, что здесь за газ, за телефон и за свет оказывается разное число плательщиков. Это к вопросу о том, что справедливость устанавливается сложным образом с учетом разных формальных критериев и факторов, но и с учетом реальной жизни. То есть долю за телефон у человека, который, ну там, ребенок, да, вот он не пользуется, с него не берут. Но я говорил о том, что люди гораздо это пространство и разделение вкладов друг друга и попытку провести границы между пользователями и их долями гораздо конкретизировать в рукописных разного рода инструкциях. Ну вот, ванна – это такое специфическое пространство, ванная комната, которая, с одной стороны, все пользуются, с другой стороны, когда они там пользуются, они закрыты, и там у них есть относительная приватность. Поэтому знаменитая ситуация, когда там человек смотрит через окошко и видит моющуюся даму, и дама возмущена, он говорит, я не на тебя смотрю, дура, а чьим мылом ты моешься. Это вполне такая действительно коммунальный сюжет. Понимаете, поскольку своих коммунальных соседей принято, они соперники в этом распределении благ. И если их очень не любят, их часто обвиняют в каких-нибудь смертных грехах. Один из смертных грехов – это писать в ванну. Если там ванна и туалет отдельно, значит, он нехороший человек, потому что он писает в ванну или в раковину. Но откуда об этом можно знать? Это всепроникающие за запоры, двери, стены осведомленность. Вот это вот любопытная штука. Смотрите, в коммунальной квартире с 23 вечера до 7 часов утра полагается соблюдать тишину. Это правда. На самом деле это цитата из официальных правил. Но дальше идет конкретизация, потому что никакие правила не могут поймать многообразие жизненных проблем. Их надо обязательно приспосабливать к конкретной ситуации. И для этого служат вот такие вот рукописные правила. Были еще и рукописные правила, которые начинались с пассажа «С 7 утра и до 23 надо тоже соблюдать тишину». Вот, потому что не до конца все это регламентируешь.
другой вид такого полуприватного пространства, да, оно общественное, но пользуешься ты им в приватности, вот такое. Там может быть по количеству семей, на самом деле, стульчиков. При этом никто ведь не может проверить, каким на самом деле ты пользуешься. Они на замочках. Ну, на замочках это совсем круто, но, да, может быть, по теплу этого артефакта, который ты, взяв его со стены, чувствуешь, ты можешь сделать вывод, что предыдущий человек наступил на правду. Ну, смотрите, к вопросу о дизайне. Вот эта вот замечательная вещь – это импровизированный холодильник между двумя оконными рамами. Он хорош не только тем, что позволяет нести готовую пищу, готовую кастрюлю себе в комнату, но и тем, что видно, кто что берет. Вот эта вот прозрачность, это для меня это квинтэссенция прозрачности общего пользования. У нас были такие вот в советское время в общественном транспорте кассы, у которых был плексигласовый верх. Вот это вот вообще то, что тут это стрелка и наклейка, это, так сказать, уже упадок стиля. Там должно быть все стеклянное, чтобы видеть, а что человек бросил туда. Потому что мы видим, сколько билетов он оторвал. Ты можешь бросить одну копейку и оторвать три билета. Но, как известно, хотя и писали, совесть пассажира лучший контролер, на самом деле все-таки были и другие пассажиры, которые сами-то заплатили свои деньги. И если кто-то бросил одну копейку и оторвал много билетов, то значит он, вообще говоря, едет за твой счет. И вот это вот чувство, что нужно его остановить, это гражданское чувство, оно, вообще говоря, в параллель той ситуации, которую мы видим в коммунальном общежитии. Я бы хотел сказать, что эта вещь абсолютно не изжитая в том, как сегодня в этом типе пространства устроена коммуникация между людьми. Смотрите, это 21 век. Это текст, написанный на обороте крышки от блока сигарет. Он, вообще говоря, странный, этот текст. Не только потому, что у нас там квартира в центре Санкт-Петербурга, тут интеллигентные люди, а что вы... Но потому что это очень странно. Не вывешивать на веревке предметы нижнего туалета – это чудесная контаминация предметов нижнего белья и предметов туалета. Так рождается язык Андрея Платонова. Когда у нас стыки находятся внутри предложения, когда человек пытается бюрократический язык сочетать с тем, что льется у него из души, и контаминирует несколько штампов, и эти стилистические швы находятся внутри одного предложения. Все, кто жили в коммунальной квартире, хорошо знают, что вывешивать трусы в ванной и даже на кухне абсолютно нормально. Но вот никому в голову не придет что-то сказать против. А сушить в комнате на трубах и на батарее, я спрашивал информанта, знаете, что мне говорили? Ну как же я буду сушить в комнате на батарее? Ко мне гости придут, они увидят, что это мое. А там на кухне оно повешено. Так оно неизвестно что, оно со мной не ассоциируется. Поэтому, конечно, все так. Вот здесь у нас, в этом сообщении, которое пожилая дама, владелица квартиры, владелица комнаты в этой квартире, адресует молодым барышням, которые студентки и снимают комнату, здесь есть такое вот выстраивание, кто из них имеет право трактовать правила, задавать, так сказать, тон. То есть то, что она пишет, действительно не имеет никакого отношения к обычному праву, как оно понимается в коммунальной квартире, но если ей удастся продавить свою позицию, бедные барышни будут вынуждены свои трусы нести домой. Вот в такой ситуации, когда контроль за поведением друг друга вездесущ, мы видим не только обилие замочков. Обилие замочков – это проявление постоянной подозрительности.
Но вот эта зависть, которая всепроникающая в публичном пространстве и даже отражается в его дизайне, она приводит к тому, что живущий всю жизнь в этих условиях человек немножко подвигается крыше. Он начинает подозревать всех окружающих в том, что они хотят что-то нехорошее сделать с его имуществом, с его... с ним самим, нанести ему какой-то вред, нацарапать что-то на столе, нацарапать на двери. Вот моя любимая в этом отношении история может быть проиллюстрирована вот этой вот картинкой. Это спичный коробок 59-го года, но просто спички. Один товарищ, уезжая летом на дачу, оставил на своем кухонном столике коробок спичек. Когда он приехал, он обвинил соседа в том, что тот несколько спичек использовал. Как он об этом узнал? Он их посчитал за это. И когда сосед в качестве компенсации нанесенного материального и морального вреда дал ему целый коробок спичек, тот выбросил коробок в форточку во двор и сказал: «Мне не нужны твои долбанные спички, мне нужно, чтобы мои вещи оставили в покое». То есть вот это вот показатель, ему спички не нужны. Он подстроил эту провокацию, да, как в рассказе Зощенко на живцах, для того, чтобы подтвердить то, что он уже и так знает. Он знал, что его спички возьмут. Вот это такая парадоксальная вещь, что тебе нужно испытать то, в чем ты и так уверен. По-видимому, это как-то связано с твоей идентичностью. Мы встретимся еще с одним примером ниже, но вот факт тот, что у пожилых людей это приводит к специфическим подвижкам в их психике, которые психиатры знают под названием параноиды жилья, когда человек начинает обвинять всех окружающих в том, что у него что-то сперли, понемножку что-то спрятали, он сам спрятал, а потом даже нашел, но соседи – это первые кандидаты в злодеи. Вот. И если мы держим в уме все это, и то обилие коммунальных артефактов вроде вот таких вот жалоб, я зачитаю немножко заявление: «Прошу призвать к порядку Бурыкина Максима. Хулиганит и ворует все подряд, ничего нельзя оставить на кухне, издевается ежедневно. Из комнаты все выкрали на кухне, крадут кастрюли и крышки от кастрюль. Две крышки украли и не вернули. Теперь украли еще две крышки. Я пришла из магазина, стоят две кастрюли на столе без крышек. Все отказываются, никто не брал». И так далее. Вы понимаете, что это патология. То есть это не текст, который написан Харксом. Это текст, который написан самой жизнью. И он направлен не кому-нибудь. Кстати говоря, смотрите, улица Марата, 70А. Да? Далеко отсюда. Да. Вы связываете идею паранойи пространства возрастным исключительно с советским прошлым, в которое они были погружены? Это возрастные изменения, которые получают такую форму благодаря жизни в коммунальной квартире. Потому что люди, которые обвиняют кого-то в чем-то, живя в собственном доме или в отдельной квартире, они скорее склонны, знаете, винить КГБ в том, что им какие-то мысли их читают марсиане или что-то такое. Ну вот есть я, потом мне будет 82. Uh-huh. Я вдруг окажусь в коммунальной квартире. У меня начнется... Если вы всю жизнь жили в коммунальной квартире, и у вас есть предрасположенность к этому, то это скорее, знаете что, если у вас уже есть нечто подобное, если у вас уже есть такие случаи, когда вы кого-нибудь обвиняли в том, что у вас что-то сперли, а потом вы это нашли, и это у вас систематически, то эти черты вашей личности заострятся, и вы потеряете критику по отношению к действительности. И в условиях коммунальной квартиры вашими ближайшими врагами окажутся ваши соседи, и вы с ними начнете воевать. Вот не дай бог. Нет, вот. Просто потому что, если речь идет о... условия советского, связаны ли это с тем?
Я думаю, что связано, безусловно, да. Потому что как раз вот из отдельных квартир такой картины нету. Там из отдельных квартир марсиане или ЦРУ пускают газ через скважины. Там другие галлюцинации. А тут галлюцинации именно вот связаны, бред другой. Вот, и если мы посмотрим на вот эти замечательные кабаковские материалы из его инсталляции, они... Меня интересует, на чем построен эстетический эффект. Вы понимаете, что когда Кабаков показывает свои инсталляции, не знаю, там в центре Гуггенхейма, они производят большое впечатление на людей. Ну вот эти вот кухонные стенды, они в музее Майоля, галерея Дины Верни в Париже, на улице Гренель, они, я вот пытаюсь понять, каким образом западный человек, читая эти тексты в переводе, какие выводы и о чем он для себя делает. Потому что на самом деле эти тексты это очень четкое отражение тех конфигураций социальных связей, которые мы там видим, тех проблем, которые возникают из взаимодействия в пространстве. Смотрите, вот целый пласт таких материалов у Кабакова сделан в форме не объявлений, а в виде комментариев к отдельным артефактам. Человек, который ничего не выбрасывал, всякие мелочи, какие-то тряпочки, пуговки, вот газовую конфорку. Он все это себе складывал, записывал дату, и в этой кухонной летописи помечал некий комментарий к тому. Каждый из этих артефактов кодирует некоторую ситуацию. Ситуацию, которую мы можем понять, только опираясь вот на весь этот контекст. Потому что сама по себе она выглядит как сцена из театра абсурда. И вот это вот параноидное... Ну, смотрите, старые наручные часы с продавленным циферблатом. С этими часами вообще смешная история. Я их нашел в ванной на полке, кто-то мылся и забыл. И я написал объявление на кухне. И никто не назвал точно те часы, о которых я написал. Я оставил их у себя. Здесь каждая лыка в строку, потому что представьте себе, вот было много людей, которые претендовали на то, что это их часы для начала. Никто не назвал из этих многих людей. Здесь слово «нарочно», там не случайно я обращал внимание, потому что это нарочность, которую усматривают в поведении своих соседей, она очень характерна. Это приписывание интенций, которых вполне возможно нет на самом деле. Это я к чему говорю? К тому, что модели, семантические модели, которые лежат в основе бреда, на самом деле растворены в нормальной коммуникации. В этих материалах мы это... очень хорошо видим. И последний кусочек, который я продемонстрирую, чтобы не занимать столько времени, он тоже совсем недавно. Это 2003 год. Он тоже касается взаимодействия в публичном пространстве. Я зачитаю его, потому что не видно. Это донос в австрийское консульство. Он написан действительно генеральному консулу Австрии в Петербурге. Уважаемый господин генеральный консул, обратиться к вам меня заставляют следующие обстоятельства. Дальше они изложены. В коммунальной квартире по вышеуказанному адресу, он действительно указан, вместе со мной проживает гражданка Магниткина Светлана Николаевна. Мы, вообще говоря, анонимизировали на сайте все эти вещи, и на сайте этой фамилии нет. Но поскольку здесь аудитория такая узкая, и в качестве художественного артефакта, здесь говорящие фамилии. Я расскажу вам потом, это виртуальный музей советского быта. Гражданка Магниткина в течение длительного периода времени нигде не работает, имеет передо мной задолженность, постоянно мешает нормальному проживанию в коммунальной квартире, нарушая покой и тишину после 23:00, являясь домой в нетрезвом виде с посторонними гражданами, угрожает мне. Гражданка Магниткина ведет беспорядочную половую жизнь с гражданами иностранных государств, используя их впоследствии в качестве финансовой поддержки.
Но, как вы понимаете, для советского человека это было просто полный упадок морали. Можно много говорить о том, что моральные устои изменились в постсоветское время, но так или иначе. 18.09.03 я обнаружил пропажу из мест общего пользования квартиры. А там же оно лежит просто, вот, да, это места общего пользования. Своих личных вещей. В их краже я подозреваю гражданку Магниткину, так как следы несанкционированного проникновения в квартиру отсутствуют. Обратите внимание на этот прекрасный язык милицейского протокола. То есть я подозреваю, что это Студникова, она где-то в какой-то конторе работает, потому что она знает. Она неграмотно использует, но штампы эти ей знакомы. По данному факту, 19.09.03 мной был вызван наряд милиции, который произвел задержание посторонних граждан, находившихся в нашей квартире, и в 78-е отделение милиции Центрального района подано заявление с просьбой привлечь Магниткину к ответственности, предусмотренной действующим законодательством. Значит, конечно, консул, он должен, вот только на так, как нечистая сила, с ней специфически говорить надо. Вот с консулом надо говорить вот так. И вот тут начинается самое интересное и важное. Магниткина в настоящее время продает комнату в коммунальной квартире и пытается оформить выездную визу. Выездная виза – это старое советское понятие, и тут все сыплется. Понятно, что она ни в какой ментовке не работает, иначе бы она знала, что выездных виз давно уже нет. Скоро могут, кстати, ввести обратно. Да. Не дай бог. Сколько, 2003 год, да? Да. Их нет уже 10 лет как. Да? Убедительно прошу вас в случае обращения Магниткиной за оформлением выездной визы в австрийском консульстве иметь в виду вышеперечисленные обстоятельства. То есть не давать ей визу. Это что значит? Да, австрийский консул не должен разрешать бедной Магниткиной выехать в Австрию туда, где ей будет счастливее жить. Да, она послала во все консульства. Абсолютно, но в данном случае это просто документ оттуда. Да? Я думаю, что во всех остальных консульствах тоже есть это в архиве. Да? Но вот смотрите, человек с нормальным менталитетом, не знаю, нашего круга, подумал бы, что ну вот эта Магниткина уезжает, и слава тебе, Господи, и пускай уезжает, и мне будет легче, никто не будет у меня из мест общего пользования таскать. И не будет этих прекрасных иностранных граждан, пьяных, с которыми они устраивают, и так далее. Нет. Вот Студниковой гораздо важнее, чтобы она была наказана, чтобы у нее не было этого счастья. Враг необходим мне тут, потому что это мой родной враг. Мы с ним в этом публичном пространстве потягаемся, и мы же не чужие друг другу люди все. Вот. Это к тому, что публичное пространство того рода, которое присутствует в коммунальной квартире, оно проникнуто человеческими отношениями. И проникнуто человеческими отношениями, невидимыми символическими границами, которые показывают, что в принципе приватность не является такой, как мы ее себе сейчас представляем. Вообще, сама категория приватности – это вещь довольно далекая от непосредственного опыта, и такого слова в советском языке не было. Но когда людям нужно было сказать что-то об этом, они всегда находили слова. Мне приходит на память один текст из архива, где человек жалуется на то, что ему не разрешают поставить перегородку в комнате. Он говорит, что он нуждается в бытовом ограждении. Вот бытовое ограждение – это потребность человека, это словосочетание, которое соответствует категории приватности социологической. Потребность в этом тоже есть, но эта приватность имеет другую конфигурацию, чем у людей, которые выросли в других условиях. И, соответственно, вторжение в приватное пространство, его допустимость и соответствующие практики в публичном пространстве – все это пронизано происхождением приватности из коммунального общего места. На этом я остановлюсь. Спасибо.
Я буду частично читать, потому что мне так легче. У меня часть из книжки, которая у меня выходит скоро по-русски. Я ее взял, потом переработал с тем, чтобы сделать выступление. Поэтому что-то я буду говорить, а что-то читать уж. Простите, но я буду стараться не терять с вами визуального контакта, когда читаю. Говорить я буду про то, что можно назвать воображаемым Западом. В советское время, в позднее советское время, начиная где-то по смерти Сталина, в середине 50-х годов, очень большую роль в формировании публичного, частного, смешанного пространства стали играть артефакты западные, особенно в послевоенное время. Вещи, звуки, запахи, способ одеваться, способ себя вести, сленг молодежный. И часто это интерпретируется как такой одна из тактик сопротивления советскому режиму. Я думаю, что это довольно узкая интерпретация и во многом неверная. А вот этот самый воображаемый Запад стал неотъемлемой частью советскости. И в некоторой степени он даже формировался благодаря политике партии, парадоксальным образом. Вот я об этом хочу поговорить. Итак, в 70-е годы в Советском Союзе бытовал такой анекдот. Многие, наверное, знают. Два человека беседуют. Один говорит: опять хочу в Париж. Другой говорит: а ты что, там уже был? Да нет, я уже хотел. Анекдот строился на парадоксе, который заключен в советском понятии «заграница», которое совершенно по-другому сформировано сегодня. Этот термин не является точным синонимом понятия «иностранное государство» или что-то, находящееся в конкретном месте. Заграница – это такое воображаемое пространство, одновременно реальное и недосягаемое, обыденное и экзотическое, находящееся и здесь, и там одновременно. В этом понятии отразилось необычное сочетание открытости и изолированности советской культуры по отношению к остальному миру. С одной стороны, советские люди осознавали, что коммунистический проект, представителями которого они воспринимаются большей частью внешнего мира, в основе своей является проектом интернациональным, принадлежащим всему человечеству. С другой стороны, советские люди также прекрасно осознавали, что столкнуться напрямую с людьми, живущими за пределами советской государственной границы, у большинства из них не было практически никакой возможности. Именно посредством смешения этих двух противоречивых отношений ко внешнему миру, открытости и закрытости, интернационального соучастия и невозможности лично испытать, и формировалось воображаемое пространство «за граница». Это понятие, постоянно фигурировавшее в советской повседневности, не было привязано ни к какому конкретному месту. Где именно находилась «за граница», было неважно. В середине 80-х годов клоуны театра «Лицедеи», тогда еще молодого, вызывали невероятный хохот у зрителей своими, на своих камерных спектаклях, они их называли «бяки», такие маленькие спектакли для друзей, когда они рассказывали, что в действительности никакой «за границы» нет, что все иностранные туристы на улицах советских городов – это переодетые советские актеры. А все зарубежные фильмы снимаются в небольшой студии в Казахстане. В рассказе Михаила Веллера «Хочу в Париж» главный герой из небольшого уральского городка в течение долгих лет лелеет абсолютно нереальную мечту – хоть раз в жизни повидать настоящий Париж. После множества безуспешных попыток получить разрешение на поездку за рубеж, он неожиданно для себя, уже приближаясь к пенсионному возрасту, попадает в группу заводских рабочих, которых отправляют в турпоездку по Франции. После нескольких счастливых дней, проведенных во французской столице, у героя зарождается страшное подозрение. Эйфелева башня никак не тянула на 300 метров. Она была, пожалуй, не выше телевышки в их городке, метров 140 от силы. И на основании стальной ее лапы Пареньков увидел клеймо запорожского стрелепрокатного завода. Он побрел прочь, прочь, прочь и остановился, уткнувшись в преграду, уходившую вдаль налево и направо, насколько хватало глаз. Это был гигантский театральный задник, натянутый на каркас крашеный холст. Дома и улочки были изображены на холсте, черепичные крыши, кроны каштанов. Он аккуратно открыл до отказа регулятор зажигалки и повел вдоль лживого пейзажа бесконечную волну плавно взлетающего белого пламени. Не было никакого Парижа на свете, не было никогда и нет. Подобные рассказы и шутки, которых в позднесоветское время было множество, изображали за границу как пространство за пределами реальности. Архетипом за границей был воображаемый Запад, можно так его назвать.
Возник воображаемый Запад во многом благодаря парадоксальной культурной политике самого советского государства, которое никогда не отвергало западную культуру как неприемлемую, а пыталось провести границу между положительными и отрицательными видами западного культурного влияния. Делалось это крайне непоследовательно и противоречиво, что проявилось даже во время всем вам известной кампании против космополитизма, начавшейся в 1948 году еще при Сталине. Космополитизм определялся в партийной риторике того времени как продукт буржуазного Запада, который, преследуя свои империалистические цели, стремится подорвать чувство национального патриотизма у народов мира, ослабляя тем самым их национальный суверенитет. А противоположностью космополитизма был интернационализм. Космополитизм объединял национальную культуру народов, а интернационализм, соответственно, ее обогащал. Однако на практике разделение культурных форм на отрицательные космополитические и положительные националистические было крайне запутанным. Выступая на совещании деятелей советской музыки в 1948 году, секретарь ЦК ВКПБ по идеологическим вопросам Андрей Жданов противопоставил примеры интернационализма и космополитизма в советской музыке. Он сказал, интернационализм в музыке заключается в оправдании, в оправданных заимствованиях из культурных других народов, которые ведут к обогащению национального музыкального искусства. А космополитизм в музыке, напротив, заключается в слепом подражании чужим образцам, что ведет к стиранию особенностей своей национальной культуры. В качестве примера он, как вы, наверное, знаете, привел негативное заимствование зарубежных музыкальных форм Сергеем Прокофьевым и Дмитрием Шостаковичем. А потом он сказал, еще более запутанным образом, следующее. Что под дурным иностранным влиянием данные два композитора сочиняют музыку, которая противоречит, это цитата, основным основам нормального функционирования музыкального звука, физиологии нормального человеческого слуха. И поэтому такая музыка ведет, опять цитата, к нарушению правильной психофизиологической деятельности человека. Иными словами, Жданов предложил критику музыкальных форм с позиции объективных научных законов. Законов о нормальной физиологии слуха, о нормальном психологической деятельности человека и так далее. Однако в чем именно заключалась нормальность этих законов, он не пояснил. Более того, он даже признался далее в этой речи, что та область научной теории, это тоже цитата, которая говорит о физиологическом влиянии музыки на человеческий организм, у нас, к сожалению, недостаточно разработана. Из этой аргументации и из большого количества риторики партийной того времени следовал парадоксальный вывод. Поскольку объективные научные законы, согласно которым можно оценить музыкальные и другие культурные формы, как нормальные или ненормальные, были пока неизвестны, трудно было с уверенностью сказать, какой именно пример иностранного влияния в культуре или музыке однозначно является проявлением положительного интернационализма, а какой отрицательного космополитизма. Насколько непонятным был предложенный способ оценки, показан в эссе Владимира Тендрякова «Охота», которую он написал все годы в стол. Оно было опубликовано уже в поздней перестройке. Он пишет: «Космополитизм меня интересовал чисто теоретически. Я ворошил журналы и справочники, пытался разобраться, чем, собственно, отличается интернационализм, что выше всяких похвал, от космополитизма, что просто преступно. Ни журнальные статьи, ни справочники мне вразумительного ответа не давали. Когда Тендряков спросил у малознакомого человека: «Скажите, чем отличается интернационализм от космополитизма?», тот ему ответил: «Должно быть тем же, чем голова от башки». Эта неоднозначность в оценке иностранного культурного влияния открывала пространство, это важно, для различных, порой противоречивых интерпретаций одних и тех же культурных форм. Различные культурные заимствования в разных контекстах могли теперь интерпретироваться по-разному, и как отрицательные буржуазные влияния, и как пример прогрессивного культурного обмена. Это, в свою очередь, означало, что для того, чтобы ощущать себя вполне нормальным советским человеком, живущим не в противоречии с принципами социализма, было совсем не обязательно соглашаться со всеми интерпретациями иностранных культурных форм, которые предлагались в печати. Примером могут служить заявления советского государства по поводу американского джаза, которые менялись на протяжении всего периода позднего социализма. Сейчас принято говорить, что джаз постоянно критиковался и был в загоне, на самом деле все было намного сложнее. В некоторые периоды, в некоторых контекстах джаз терпели и даже называли примером положительного культурного влияния, подчеркивая его происхождение из музыки простого рабочего люда и бесправных рабов Америки. В других случаях джаз осуждался как пример буржуазного псевдоискусства. Причем и те, и другие оценки могли сосуществовать только в разных контекстах.
в одно и то же время. Именно в этом парадоксальном контексте формировалось особое отношение к западным культурным явлениям среди советской молодежи позднего периода. Большая часть этой молодежи не воспринимала свой интерес, например, к западной музыке, кино, моде или предметам потребления, как что-то однозначно несовместимое с советской жизнью и моралью. Проявлялся этот парадокс государственной культурной политики и в том, что как строилась критика конкретных западных влияний. Советское государство обычно акцентировало свою критику на крайних проявлениях западного влияния среди небольших групп так называемой ненормальной молодежи, при этом игнорируя более нейтральные и не бросающиеся в глаза увлечения западными культурными явлениями среди широких масс. Примером может служить отношение власти к хорошо известному вам феномену «стиляк», возникшему тоже в конце 40-х годов. Молодых людей, которых можно было отличить от большинства советских граждан по особому внешнему виду, одежде и поведению. Как известно, на эстетику стиляк повлияли самые разные западные формы. Среди них не последнюю роль играло кино, особенно американские фильмы, которые шли в советских кинотеатрах после войны. По примеру героев этих фильмов, стиляги отращивали баки, тонкие усы, делали прически в стиле кок. Многие сами шили себе одежду, разноцветные свитера, широкие брюки, галстуки с яркими узорами. Группки стиляг в Москве и Ленинграде собирались на главных улицах, улицы Горького и Невского, которые они называли Бродом или Бродвеем. Но это были не единственные стиляги, они были почти во всех городах. От Якутска до Пензы, от Хабаровска до Ферганы. Нет, да, это подожди, это первое, да? Ну, вот первое. Вот первое, да. Вот это, например, Хабаровск, это Москва. Критикуя стиляг, советская печать изображала их немногочисленной группкой необразованных бездельников. Давай следующее. Бездумно, как бы преклоняющихся к Западу, не имеющих ничего общего с большинством нормальной советской молодежи. Примеров такого описания стиляг было много, в том числе вот эти карикатуры. Главным результатом этой критики, однако, было не подавление интереса к западным культурным формам среди большинства нормальной советской молодежи, а напротив, нормализация этого интереса. Поскольку большинство этой молодежи себя к стилягам не относило, и вообще к стилягам относились достаточно отрицательно. И поэтому им казалось, что их собственный интерес был нормальным. Более того, они себя не относили вот к таким лентяям, которые не разбираются ни в высокой культуре, ни в политической ситуации. Потому что большинство людей, которые интересовались западными формами, учились в институте, увлекались литературой и так далее. Другим проявлением этого внутреннего парадокса советской культурной политики было отношение государства к коротковолновому радиоприему. Это очень интересный тоже феномен, и об этом имеет смысл написать культурную историю радио в Советском Союзе. На Западе в послевоенный период и до появления интернета вот 20 лет назад основными видами электронных масс-медиа были радио, работающее в диапазоне FM, это западный вариант УКВ, да? И эфирное телевидение, тоже работающий в том же диапазоне. Важнейшей чертой FM-радиостанции, которые вам теперь знакомы всем, у нас очень много, да, является то, что их электромагнитный сигнал распространяется на относительно небольшое расстояние, по прямой, не огибая горизонта. Принимать его можно только в зоне прямой видимости. Иначе обстоит дело с радиостанциями, которые работают в коротковолновом диапазоне, короткие волны. Поскольку короткие волны с легкостью огибают земной шар, слушать передачи таких радиостанций можно, находясь на другом континенте. Эта уникальная черта коротких волн, коротковолнового радио вообще, сделала их в позднесоветском контексте гораздо более важным средством культурного производства, чем это было на Западе или в любой другой части света. Далеко не все зарубежные коротковолновые станции рассматривались советским государством как антисоветская пропаганда, индушивались. Государство рассматривало это радио как, так же, как и важный элемент интернационалистического образования. Я уже говорил, что интернационализм был хорошим, да? А космополитизм был плохим. Поэтому слушание зарубежных станций на коротких волнах не только не запрещалось в принципе, но во многих случаях даже поощрялось, при условии, что, конечно, вы слушали правильные станции. Но на практике, как и в предыдущих примерах, провести четкую границу между положительными и отрицательными передачами было непросто. Большая часть зарубежного радиовещания, популярная музыка, программы о культурной жизни, о спорте, науке, искусстве, уроки иностранных языков, не имели однозначно положительного или отрицательного смысла. И часто одновременно критиковались государством
за пример буржуазного влияния и пропагандировались им же, как пример интернационалистического воспитания. Например, передачи по обучению языкам даже пропагандировались в 50-е годы в литературной газете. Советовалось, что надо слушать Radio France International, потому что там хорошие уроки. Эта непоследовательность способствовала формированию двоякого отношения среди большого числа советских граждан к слушанию зарубежных радиопередач на коротких волнах. Слушание радио воспринималось ими одновременно как относительно рискованное и вполне нормальное. Непоследовательность проявлялась и в том, что, несмотря на использование глушения, Советский Союз довольно быстро наращивал производство своих собственных коротковолновых приемников. Их производилось очень много миллионов в течение всего. Давай покажем. Вот, да, вот спидола. Первым коротковолновым переносным приемником 59-го года был спидола, а это пример стационарной радиолы. Парадокс культурной политики заключался, проецировался еще и на то, как оформлялись вот эти шкалы на приемниках. Здесь, как видите, указаны города. Прага, Будапешт, Краков, но кроме вот этих восточноевропейских социалистических стран, там есть Вена, Брюссель, Лондон, Милан, Страсбург, Кёльн. То есть такая шкала приглашала советского слушателя настраиваться на западные города. И, соответственно, говорила, что это вполне нормально. Практически все радиолы советские имели вот эти города на своих шкалах. Часто это не означало, что вы могли найти станцию, но это не столько важно, потому что, естественно, они могли менять частоты, и то, что там наносилось раз и навсегда, было не обязательно привязано к частотам. Но сам факт того, что эти города были, это очень важно. Парадокс этой культурной политики государства также проявлялся в том, что глушение постоянно то снова возобновлялось, то прекращалось. И некоторые станции, как BBC Голос Америки, например, глушились одни передачи, но не другие. Или на одной частоте, но не на другой. Была масса разных стандартов этого. Я сейчас не буду углубляться, это тоже очень интересная история. В печати время от времени появлялись критические высказывания по поводу прослушивания западных станций. Но критика, как и в предыдущих примерах, акцентировалась опять-таки на крайних проявлениях этого феномена, игнорируя как бы общий нормальный. Можно показать карикатуру из «Крокодила». Нашли общий язык, не очень понятно даже о чем карикатура. О том, что вот ребята стоят на пляже, у них у всех коротковолновые приемники с выдвинутыми телескопическими антеннами, они явно слушают зарубежные голоса, написано «Нашли общий язык с кем-то там», вместо того, чтобы говорить друг с другом на одном. И, конечно, публика себя с ними не ассоциировала. Все слушали коротковолновые приемники, и вот с такой критикой было очень тяжело как-то себя ассоциировать. То, насколько важным оказалось слушание английских передач, например, «Голоса Америки», иллюстрируется следующий факт. В 1955 году на английской службе «Голоса Америки» начали выходить знаменитые джазовые программы Уиллиса Конновера, кто-то знает. Они транслировались без перерыва 41 год, до 1996 года, когда он умер. «Голос Конновера» — это на английской службе, не на русском. Значит, он говорил со всем миром, не только для Советского Союза. У него был очень хорошо узнаваемый такой низкий бас, он говорил медленно. Джазовый критик Владимир Фейертак, который, кстати, сейчас ведет джазовый фестиваль, начавшийся позавчера в Питере, позже вспоминал. «Честно признаю, что первые английские слова и фразы я выучил благодаря Конноверу. Он говорил медленно и четко. Какие-то обороты повторялись изо дня в день. Думаю, что Конновер был учителем английского языка для целого поколения любителей джаза». Однажды, в 1967 году, Конновер в качестве простого туриста посетил Ленинград. До этого он сопровождал квартет Чарльза Ллойда на фестиваль в Таллине и попросился, чтобы его привезли через туриста в Ленинград. Ленинградские джазовые музыканты узнали об его приезде, своих эстонских друзей, провели его тайком на выступление оркестра Иосифа Ванштейна в Ленинградском джаз-клубе. В тот вечер зал был переполнен, но никто из зрителей не подозревал, что за кулисами Конновер, никто его не знал в лицо. Не видел. Организаторы концерта попросили его объявить следующий номер. Музыкант Юрий Вдовин вспоминает. В лицо Конновера никто не знал, но уж голос его все, кто там стояли, знали точно. Когда Конновер подошел к микрофону и объявил следующий номер, произошло что-то невероятное. Ошеломленная толпа на него просто ринулась. Ведь на нем русская джазовая публика получала воспитание.
Таким образом, в позднесоветский период коротковолновое радио превратилось в мощнейший инструмент культурного производства, способствовавший формированию феномена вот этого воображаемого Запада. И парадоксальным образом советское государство само способствовало этому феномену. В конце 50-х годов государство ввело в советскую жизнь еще одно технологическое новшество, оказавшее огромное влияние на распространение музыкальных форм воображаемого Запада. Советская промышленность начала производить магнитофоны катушечные. Это очень тоже важное было культурное нововведение. Магнитофоны представляли гораздо более легкий и дешевый способ качественного копирования музыки и циркулирования, чем до этого было на рентгеновских снимках, вы, наверное, знаете, или по радио. Как и в случае со стилягами, государственная критика любителей магнитофонных записей была неточной и непоследовательной. На карикатуре в журнале «Крокодил» Это магнитофон. Подожди, а дальше есть? А дальше вот ладно, не важно, карикатуры не начнут. Опять, как в случае с радиоприемниками, несмотря на критику, критика заключалась в том, что слушают только лентяи, которые не образованы, которые не интересуются особой культурой и так далее. На самом деле, конечно, было не так. С 60-го года по 85-й, то есть в период этого позднего социализма, советская промышленность выпустила 50 миллионов магнитофонов. И, естественно, в основном они использовались для записи западной музыки. Можно с уверенностью сказать, что среди советской молодежи, взрослевшей в 60-е годы и в 70-е годы, практически все либо дома, либо на танцах, либо в гостях, либо на свадьбах, либо на днях рождения слушали магнитофонные записи. И как точно говорят Вайли Геннис, произошла магнитофикация всей страны, пользуясь, естественно, известной цитатой из Ленина. Основным результатом этого процесса стало не просто дальнейшее распространение западного джаза и рока, но и активное переосмысление этой музыки всем поколениям советских людей, которые жили в это время. То, что буквальный смысл зарубежных песен был непонятен большинству советских слушателей, было неважно. Даже, может быть, в этом был особый смысл. Песни были непонятными, но не бессмысленными. Непонятность таких песен давала возможность советским слушателям населять иностранные композиции своими собственными воображаемыми героями и мирами. Такое отношение к зарубежным записям существовало во всех уголках огромной страны. Как впоследствии вспоминал актер Александр Абдулов, который вырос в узбекском городе Фергана в 70-е годы, его поколение, его одноклассников, которые все очень любили Битлз, они вели журнал, в котором они транскрибировали тексты, пытались понять со слуха, да? Потом переводили и придумывали целые истории по поводу этих песен. И, конечно, этим занимались очень многие. Радио, очень хорошо помню, и во всей стране. И потом мы с большим удивлением обнаружили, когда уже они вышли в переводе хорошем в 90-е годы, в Курлове, с разъяснениями, со сносками, что Битлз пели о чем-то совершенно ином, никакого отношения к этому не имевшему. Но это не означает, что они ошибались. Они просто придумывали свой воображаемый мир. Когда художник Дмитрий Шагин задумал изобразить коллективный образ этого поколения, он нарисовал вот эту картину, на которой изображены всего два слова. Шутливая русская транслитерация названия группы «Тхе Беа». То, чем занимались эти ребята. В 70-х годах советское государство, городское пространство тоже оказалось усеяно западными жаргонными названиями, отсылающими к пространству воображаемого Запада, которое повсюду пронизывало советский город. Как известно, все кафе в тот период были государственными, и названия, которые они могли носить, были ограниченным небольшим набором. Чаще всего встречалось просто название кафе. Чуть реже встречались нейтрально положительные имена, не привязанные к определенному пространству и времени. Улыбка, сказка, радуга. Или имена, отсылающие к общеизвестным советским понятиям. Или там топонимы. Белые ночи, Москва, Украина, летний сад. Но на сленге многие ленинградские кафе были известны под другими названиями. Известный Сайгон, Ольстер, Ливерпуль, Лондон, Рим, Вена, Тель-Авив. В основном это были названия зарубежных городов, часто упоминавшихся в советской печати в связи с тем или иным культурно-политическим событием. От войны во Вьетнаме до конфликта с Северной Ирландией или противостояния на Ближнем Востоке, Сайгон, Ольстер, Тель-Авив,
до музыки Beatles и известных западных столиц Ливерпуль, Вена. Однако, несмотря на, казалось бы, политическое происхождение многих из этих имен, они функционировали на фланге не как отражение каких-то политических позиций, а как отсылка к этому абстрактному, неполитизированному пространству воображаемого Запада. Подобные метаморфозы происходили и с личным жилым пространством. Вот тут мы возвращаемся к квартирам, да, и к одежде. В 70-е годы стены комнат студенческих общежитий по всей стране были увешаны фотографиями, среди которых значительное место занимали отсылки к воображаемому Западу. Это могли быть фотографии зарубежных вещей, реклам, городов, рок-групп, машин. Сюда же относились географические карты, плакаты с живописью авангардных художников. Американская студентка Андрея Ви, которая провела в общежитии Московского университета по обмену один год в 1978-1979 году, а впоследствии стала довольно известной писательницей, опубликовала свой дневник, который она вела в советское время, немножко его редактировав, под названием «Russian Diary», очень интересная книга. Пишет о том, как ее удивило в 1978 году обилие западной символики в комнатах советских студентов. Даже в комнате секретаря комсомольской организации одного из факультетов по имени Григорий, жившего тоже в общежитии МГУ, стены были, цитата, почти целиком заклеены рекламой напитков и автомобилей, аккуратно вырезанные из американских журналов, которые Григорий получал в подарок от своих иностранных знакомых. В те же годы во всех уголках страны подростки использовали пустые бутылки из-под иностранных напитков, пустые банки из-под пива, пустые пачки от иностранных сигарет. Для создания таких своеобразных инсталляций, либо на книжных полках, либо прямо на стенах. Большинство этих пачек, банок и бутылок, это важно, существовало именно в пустом виде. Западные сигареты и напитки в советских магазинах не продавались. А в руки молодежи они попадали чаще всего уже после того, как кто-то их выпивал или выкуривал в гостинице «Интуриста». На этой фотографии середины 70-х годов изображен молодой человек из Свердловска. Слева от хозяина комнаты стоит только что приобретенный советский магнитофон «Юпитер 202». Сзади на стене висит коллекция пустых пачек из иностранных сигарет, и слева на полках стоит коллекция записей на магнитофонных катушках. Что у него на колене? Колонка. Колонка, да? Да, музыкальная колонка, от, которая, и у него еще надеты наушники. Меломан. Однако кажущаяся нефункциональность пустых упаковок не только не являлась проблемой, но напротив была крайне важной и полезной символической чертой этих артефактов. Пустота упаковки освобождала артефакт от буквального смысла предметов потребления, которыми они были наделены в непосредственном западном контексте, открывая для них возможность становиться символическими контейнерами чего-то абсолютно нового. Эти контейнеры как раз и наполнялись, эти пустые сигаретные пачки, пустые банки, наполнялись воображаемым Западом. Самой важной чертой была их особая материальность, легко узнаваемая именно как заграничная. Это выражалось в фактуре, тактильности, звуке этого материала, когда на него нажимаешь, в эстетике внешнего оформления. Они были совершенно чужими, другими. Благодаря этой особой материальности эти пустые оболочки играли роль таких порталов, ведущие в другое несоветское воображаемое измерение. Они вводили в обычное личное пространство молодого человека нечто дополнительное, нездешнее. Вот это самое измерение воображаемого Запада. И оно было повсюду. Это другое пространство было одновременно материальным, его можно было увидеть, пощупать, послушать, понюхать, и виртуальным. Его материальность была пустой, состояла из оболочек, да, из этого самого контейнера. В одном из первых постсоветских фильмов 92 года, который снимался буквально, когда Советский Союз уже рушился на глазах у съемочной группы, который назывался «Окно в Париж». Вы видели этот фильм? Кто-то, наверное, знал. Интересный фильм. Один из первых постсоветских фильмов. Показывается именно подобный портал. Я сейчас говорил о порталах. Потустороннее измерение воображаемого Запада, который был настолько важен для советского пространства. Он незаметно в фильме, он незаметно существует внутри обычной ленинградской коммуналки,
на протяжении всего советского времени. Портал этот спрятан в задней стенке обшарпанного платяного шкафа. Открывается он прямо на крышу парижского дома в самом центре. Выходишь, а там Эйфелева башня. И они случайно это находятся. Символическая пустота была важной чертой не только иностранных товаров потребления, но и культурных продуктов вообще, включая музыкальные композиции. Я уже говорил про то, что переводы этих песен были не настолько важны. Было важно создать смысл, создать свою собственную историю. Это было намного интереснее и действительно важнее в культурном плане. В 70-х и 80-х годах многие студенты вузов ходили на занятия с иностранными пластиковыми пакетами, купленными с рук. Делай, пожалуйста, дальше. На поверхности этих пакетов, в которых лежали тетради, учебники, были нанесены рисунки и фотографии, иногда только иностранные слова, значение которых в данном контексте заключалось не в их дословном смысле, а в том, что они однозначно отсылали к этому воображаемому пространству. Михаил, студент Ленинградского университета, в конце 79-го года купил такой пакет, ходил на лекции. У него на пакете было написано название и адрес одной из нью-йоркских прачечной самообслуживания, по-английски «Ландромат». Буквальный смысл этой надписи был непонятен даже для тех студентов, которые, может быть, знали английский, да? Ведь понятие прачечной самообслуживания отсутствовало в советском контексте. Тем не менее, надпись на пакете не была бессмысленной. Посредством вот этого иного шрифта, языка, дизайна, пакет играл роль переносного портала, связывающего советскую повседневность, опять-таки, с этим воображаемым Западом. Бывшая советская студентка вспоминает, в конце 70-х годов, цитата, «очень котировались большие пакеты из тонкого целлофана с надписью «Montana Jeans», типа вот этих. В те годы иностранные туристы в СССР, была интересная статья в «Нью-Йорк Таймс», когда я впервые приехал в аспирантуру учиться в Америку в 90-е годы, я ее прочел и понял, что... И там вспоминает автор свои визиты в СССР в 70-е годы, пишет про эти пакеты, и никак не может понять, в чем здесь дело. Так вот, иностранные туристы в СССР обращали внимание на странный, как им казалось, феномен. Советские пешеходы, например, скромно одетые пожилые женщины, ходили по улицам с импортными приклеенными пакетами, на которых были изображены фривольные картинки с полуобнаженными девушками в обтягивающих джинсах. Вид пожилой женщины с подобной картинкой, выставленной на показ, выглядел для иностранца как непонятное смещение кодов. Но для большинства советских граждан ничего абсурдного в этом не было. Поскольку эти изображения, опять-таки, не читались буквально напрямую. Это опять-таки были контейнеры пустые. Вот эта идея буквального смысла была из них вынута. Смысл вот этой тревожной картинки был другом. Да? Он был именно опять-таки в том, что они были очень мощными порталами. И если важна была именно западная материальность, то, что рисунок был западным, это было намного важнее, чем то, что там конкретно изображено. Пакеты, как и пустые банки, пустые вот эти сигаретные пачки или непонятые тексты песен, давали обладателю особый вид престижа, маркируя их как людей, которые имеют прямую связь с этим воображаемым пространством. Не реальным Западом, а именно воображаемым. Важно было именно лично участвовать в актах постоянного воспроизводства этих символов, держать пакет в руках, чтобы он был виден. Пакеты берегли, старались не порвать, аккуратно мыли и сушили, потому что они были дорогими. Другой студент конца 70-х годов вспоминает, цитата, «весь институт я проходил с фирменным пакетом. На лекции, семинары, экзамены, даже на госэкзамен. Поэтому надо было заботиться, чтобы твой пакет не был обтрёпан. Лучше было иметь очень модный пакет. Все знали продавцов, к кому надо обращаться. Пакет стоил 7 или 10 рублей. 10 рублей, а стипендия была 40 рублей в месяц. За этот пакет, а он говорит об этом пакете. Я сфотографировал. Мне давали 20 рублей, но я не изменил, был вывод. Все эти лейблы, фирменные стили одежды, визуальные образы, так же, как и западные имена, музыкальные записи, языковые выражения из примеров, которые я привел, были не просто популярными знаками молодежной культуры, а знаками особого вида, индексами, связывающими советское пространство, советскую субъективность с иным измерением уважаемого Запада. Большая привлекательность этих знаков и артефактов для советской молодежи заключалась в том, что они давали возможность каждому участвовать в творческом производстве вполне реального и единого для всех мира, который не был ни советским, ни западным, ни советским, ни антисоветским.
который был вплечен в советскую действительность, постоянно наделяя ее новым измерением, новым смыслом. Принципиальный отрыв этих индексов воображаемого Запада от репрезентации того буквального смысла, которым они нагружены в западном контексте, позволял им сосуществовать в одном пространстве с самыми разными культурными знаками, от книг классической литературы до символов советской идеологии. В комнате одного студента из общежития Ленинградского университета в начале 80-х годов, рядом с фотографией английских рок-групп Police и Madness, висел портрет Феликса Дзержинского. Этот парень на несколько лет был старше своих одногруппников и до университета успел служить в частях советской армии в Афганистане, чем он и объяснял свое уважение к Дзержинскому. Сам факт того, что эти образы соседствовали, не был ни для кого странным. У студента ЛГУ Дмитрия, родом из Запорожья, фотографии английских рок-групп соседствовали с бюстами Чехова и портретом Чайковского, а у студента технического вуза Николая, родом из Якутска, вся комната была увешана фотографиями Битлз, он был очень ярым битломаном, а на полке стояло полное собрание сочинений Ленина, которое Николай терпеливо и искренне собирал по частям в течение многих лет. Как и прежде, объектом критики в советской прессе был не столько интерес к советской молодежи к западным продуктам, знакам или артефактам, сколько крайние проявления этого интереса, которые интерпретировались как проявление моральной незрелости, эгоизма, лени. На карикатуре из «Крокодила» 81 года взрослый сын беспардонно обращается к матери: «И зачем ты меня, мать, на свет родила, если жизнь на денег не даешь?» Если на жизнь денег не даешь, простите. Одежда, в которую он одет, и символы, окружающие его, явно не советского происхождения. Посмотрите, на джинсах лейбл «Ли», видно, да? На бутылках этикетки «Мартини» и «Виски», которые не продавались, естественно, в 81 году в магазинах. Приемник ВЭФ с выдвинутой антенной. С кратковолновой выдвинутой антенной. Далее плакат «Пепси-колы», иностранный, не русский. Привольный иностранный плакат «Женщины в бикини», английским словом «drink» и так далее. Согласно таким карикатурам, интерес к западной одежде, музыке и всевозможным этим западным артефактом означал низкий моральный уровень человека. Да? Это бессовестный, необразованный переросток, который вместо того, чтобы работать или учиться, увлекается западной культурой и живет на иждивении стариков-родителей. Как и прежде, подобная критика способствовала лишь нормализации интереса к воображаемому Западу среди большинства нормальной советской молодежи, которая совсем, конечно, не могла себя ассоциировать с этим тунеядцем. Интересно сравнить эту картинку с фотографией того же 81 года. Это настоящая фотография. Это такой автопортрет. На ней изображен Андрей Власов. Некий тоже я обычно имена анонимизирую, но здесь публика небольшая. Из города Владимир. Слева на столе стоит советский магнитофон «Маяк-202», который выпускался с 1974 года в Киеве. Справа на стене висит коллекция пустых пачек из-под иностранных сигарет. На столе стоит советский кратковолновый приемник ВФ-201 с выдвинутой телескопической антенной для кратковолнового приема. И пустая бутылка из-под чешского ликера «Бехеровка», который тоже не продавался в обычных магазинах. На стене висит плакатик западно-германской сигаретной фирмы «Астер», фотографии рок-звезд, коллекция записей на магнитофонных пленках, слева портрет Брежнева, а еще правее портрет поменьше Джона Леннона в черной рамке. Леннон был убит годом ранее, в 70-м году. Себя хозяин комнаты изобразил одетым по-западному. Джинсы, кожаные туфли на диванной платформе без задника, модные в то время. На шее повязан бант, но волосы более-менее короткие впереди, длинные сзади в рок-стиле. Да? И сидит он в несоветской позе, как я сейчас сижу. То, что сейчас стало более-менее нормальным, а в советское время воспринималось как американская поза. Однако, в отличие от аморального лентяя на предыдущей карикатуре, которая того же года, и, в принципе, те же самые артефакты. Этот самый Андрей учился в институте очень хорошо, на пятерке, увлекался литературой, писал поэзию и планировал заниматься серьезной наукой. Конечно, себя ассоциировать с ним он не мог. Знаки воображаемого Запада, которые в тот период играли огромную роль в создании личного пространства советских людей, нельзя интерпретировать лишь как свидетельство потребительского отношения к жизни или преклонения советской молодежи перед буржуазной культурой, что часто говорится сегодня, вспоминая это время, но, по-моему, это неправильно. Более того, использование этих знаков в советском контексте можно сравнить с некоторыми антипотребительскими практиками
которые распространены на Западе. Например, среди американских студентов в 80-е и 90-е годы было модно отрезать фирменные ярлыки и лейблы с джинсов, курток, другой одежды. Или носить, например, свитера или там майки наизнанку, с тем, чтобы бренд, который был написан впереди, не читался. Это в контексте капитализма это обычно объяснялось ими как некий способ сопротивления гегемонии брендов и сопротивление тому усреднению субъектов, которые в этом контексте неизбежно вынуждены эти бренды потреблять. Однако, мне кажется, не стоит рассматривать подобные действия лишь с позиции сопротивления капиталистической системе ценностей. То, что конкретный бренд становился вот в том западном контексте невидимым на одежде, не так уж сильно подрывало его роль в формировании вкуса молодых людей на Западе. Они продолжали носить фирменные джинсы с оторванными этикетками, вместо того, чтобы не носить эти джинсы вообще. Советскую практику изобретения своих собственных западных лейблов, символов и названий и практику повсеместного цитирования этих лейблов следует интерпретировать аналогичным образом, хотя она кажется обратной. В советском контексте было важно, чтобы лейблы были хорошо видны их обладателю и внешнему наблюдателю. Поэтому кто-то занимался тем, что перешивал иностранные этикетки с внутренней стороны брюк на внешнюю или куртки. Казалось бы, прямая противоположность практике уничтожения лейблов в Соединенных Штатах. Кто-то вязал себе свитера, там есть картинка, или спортивные лыжные шапки с английскими словами «ски», «лап» и так далее. Кто-то устраивал инсталляции из пустых пивных банок или пустых сигаретных пачек, как мы видели. Однако важно подчеркнуть, что эти действия производились не в условиях гегемонии бренда, как это происходит в капиталистическом Западе, а в условиях гегемонии советского идеологического дискурса и отсутствия брендов. Создавая и цитируя знаки, лейблы, музыкальные записи, языковые выражения, вот эти всякие инсталляции воображаемого Запада, советская молодежь занималась не интерпретацией контекста своей повседневной жизни, а реинтерпретацией его. Она его меняла. Она меняла его дословный смысл, при этом не отрицая общий культурный контекст социализма с его возможностями, принципами и ценностями, внутри которых эта молодежь продолжала существовать. Американская молодежь совершала аналогичную процедуру, но в контексте, где доминирует дискурс рынка и брендов. В одном случае лейблы срезались, делались невидимыми, в другом случае они, напротив, собирались, придумывались, нашивались, делались явными. Обе эти процедуры в двух разных контекстах изменяли смысл окружающей реальности, при этом не участвуя в прямом сопротивлении доминирующему политическому режиму этой реальности. Однако в советском случае такое смещение смыслов посредством ввода в советское пространство вот этого воображаемого Запада не было для системы безобидным. Для большей части советской молодежи не было ничего странного в том, что секретарь комитета комсомола, который выступал с коммунистическими речами, вполне искренне, и организовывал комсомольскую работу, мог носить иностранные джинсы, увлекаться западной музыкой и иметь английскую кличку среди друзей. Идеологический дискурс советской системы и дискурс воображаемого Запада не просто не были взаимоисключающими символическими системами, а напротив, во многом зависели друг от друга, являясь системами, находящимися в неком симбиозе. Однако этот симбиоз не был для системы, как я уже сказал, безобиден. Появление и распространение воображаемых миров внутри социалистической повседневности постепенно и незаметно меняло всю культурную логику этой системы, заставляя ее мутировать изнутри, делая ее все менее соответствующей тому, как она сама себя описывала. В результате этого смещения на уровне смысла советская система медленно и незаметно изменялась, и что готовило почву для ее неожиданного для всех обвала. Спасибо. Значит, я просто быстренько резюмирую и вернусь к тому, о чем говорил Илья, что, как он сказал в самом начале, мы не готовились делать две лекции на одну тему, но мы знали, что они в принципе связаны. Да? И тут, безусловно, есть связь в том, что мы, в принципе, оба являемся антропологами, что очевидно даже по тому, как мы подходим к анализу, нас обоих интересует символическое производство пространства и взаимоотношения человеческих, и идентичности человеческой через это пространство.
И многие вещи, между прочим, были очень похожими. Да? И оказывается, что вот эта вот идея границы как интерфейса, да, который интерфейс тебя с другими и тебя с воображаемым Западом, который, она очень, оказывается, как бы общих, независимо от мира. Я не знаю, возможно ли здесь какое-то заключение, но здесь есть о чем подумать во всяком случае. Потому что... Может быть, вопросы у кого-то есть? Или просто комментарии. Нет, комментарии по поводу... Я поздно пришел, к сожалению, отложилось впечатление, может быть, что то, что Дима Шагин любил как Hey Beatles, это просто Beatles, это просто шутка была. Все прекрасно знают, как это называется, поэтому... Конечно. Ну да, это вот просто, может быть, сложилось мнение, что так все говорили. Нет, на самом деле. И я сказал, что этого не было. Так, и еще по поводу вот стоимости пакетов, да, это в это время цена была явно завышенная, сказали, они стоили немножко дешевле, хотя то, что вы говорите, да, считалось это с ними ходить каким-то образом, ну, проявить себя. А что тоже замечание, что ощущение, что вот эти банки пустые, как вы сказали, выпитые бутылки, чуть ли не как-то собирали люди где-то оставшиеся. На самом деле просто это сами себе выпивали, выкуривали. Сигареты стоили Marlboro 1.5 рубля, это было очень дорого. Когда они уже появились? Когда появились? Появились после Олимпиады. А до Олимпиады? И вы помните, наверное, Союз Аполло, и, ну, я не знаю, я поздно пришел, это тоже была возможность. Посмотрите на то, что собиралось. Конечно, 99% того, что собиралось, не продавалось. Не, я говорю, не продавалось, я говорю, 1.5 рубля, немножко не понял, продавалось на черный рынок, конечно, не в магазинах. Не в магазинах. Нет, конечно, это... Кстати, даже... Не продавалось. А конверты от пластинок, даже у меломанов, когда они не могли купить пластинку, они покупали конверты от пластинки и вешали на стену. Скажу, Олеся, это был отдельный бизнес, я сам тоже участвовал, то действительно, покупать пластинка стоила 60 рублей, ее покупали некоторые, что поставляли себе детской, как говорит Олеся, правильно, часть из них можно было продать сам конверт. По поводу интерпретации записей, здесь, может быть, есть люди, которые увлекаются до сих пор собиранием винила и знают, что многие группы свои тексты печатали именно на конвертах и на виниле. Поэтому вот это изобретение, то, что там, можно сказать, как бы интерпретация смысла со слова, это, видимо, может, Свердловск, это было, в Ленинграде этого не было. Знаете, была возможность просто перевести это все. Основная масса текста. Собирателей, коллекционеров не имела. Но я лично имел, поэтому, скажем, это самое. Вот для меня не было таких вот, как бы сказали, каких-то интерпретаций. Первое, что основная масса не имела пластинок, если видела одну-две, то не видела многих. Битлз, например, ходили в основной записи. С кассет. Мобильные кассеты. Но дело не в этом, не из пластинок. То есть поэтому основная масса не видела этих конвертов. Это раз. А во-вторых, даже если, когда они видели конверты и видели тексты, далеко не очевидно, что, например, Элеонор Ригби можно перевести и понять. Их переписывали. Они интерпретировали текст. Нет, вот то, что вы говорите, да, просто я почему-то решил сказать, что есть молодежь, которая, ну, я просто сам сталкивался, люди часто говорят, что нужно было за то, что ты имеешь виниловый диск, ну, ходить куда-то за решетку, этого всего не было. Конечно, не было. Не было. Но я просто сейчас с людьми вот нашего возраста, которые всерьез об этом говорят, что ли, то ли значимости придать, что они вот там как бы страдали от власти. То есть это, или какие-то там нелепости, типа волос там на улице. Да нет, просто дело в том, что этого не было, ничего. Советская... Это важно, потому что я говорю, потому что как бы вот это все уходит и со временем остаются какие-то мифы. Вот мальчик постоянно как бы было радостно, что-то смешно, потому что вот это было. На самом деле, вот это останется в памяти у него, вот этого не хотелось бы, чтобы это было. Не, ну вот об этом речь и вывод о том, что говорить об этом как о способе сопротивления, поэтому... что заявлено в нашей сегодняшней секции, нельзя. Точнее, или если можно, надо понять, что такое. Не, просто я не знаю, что это было, да, даже... Да, и более того, советское государство само способствовало постоянному воспроизводству вот этих артефактов. А вот насчет этого... Говорить о том, что это было некое политическое противостояние идеологии и Запада, это, конечно, смешно. А вот насчет того, что вы обозначили это порталом перехода из с помощью сигаретной пачки из пространства реальности советской в реальность, не в реальность, а в выдуманный мир, в Западе, ну это, наверное, просто трактовка, скорее всего, как вы сказали, по специальности
антрополог, да. То есть это возможно. Вот, то есть люди советские этому значение точно не придавали, скажем так. По крайней мере, может, они не задумывались об этом. Хотя что-то тоже скажем, что-то в этом есть, возможно. Люди не осознают. Да, не осознают, но возможно, это так и интересно. Да, это были самые крутые люди. Я не был, я вошел, к сожалению, да, я анализировал это не потому, что ему рассказали, почему мы так устроили. Сами те, кто пользовался этим пространством, не знали почему. Но у него была интерпретация. Нет, ну, спасибо вам. Лекции такие очень полезные. Действительно, они как бы служат каким-то образом вот, передаче информации, порталом тем же самым между одним поколением и другим. Поэтому ну, вот, есть, не то, что, я не говорю, что это неточности. Просто, кстати, мне приятно, что вы с точностью определяете марку аппаратуры, потому что в то время это было крайне важно, потому что, собственно, мы как-то гордились, у кого там более крутой аппарат, у кого нет, это было крайне важно. Поэтому приятно, что вы именно каждый аппарат вспоминали об этом. Вот. И тут же, опять же скажу, вранье, которое я слышал, сталкивался, что были запрещены, кажется, волновые приемники, этого не было на самом деле. Об этом была речь. Они были... Вот видите, вот скажу вам, это но это неправда. То есть в этой ТВФ... Советский Союз произвел 55 миллионов спиртковых приемов. Да. Это было бы недостать, да? Ну не было этого. В смысле, вот тут, я скажу, что было недостать. Потому что он был у всех. Вот, может, вы знаете технику. Был такой диапазон спиртковолн, назывался 13, 16, 19 метров. Они были только на экспорт. Вот. Вот, может быть, эту модель вы не достали. А с 20... Я почему-то такие подробности, что я помню, ну, как бы сами мы жили в этом пространстве. Так вот, с 25 метров... 25 и дальше было спокойно, можно было купить в любом магазине. На 13, да. На 13, да, это было не достать, согласен. Ну, опять же, почему мы говорим, потому что мы молодежь, что ощущение, что этого было вообще нет. Это было... У меня есть вопрос. Как к антропологам, как, мне кажется, людям, которые должны заглядывать не только в прошлое, но и в будущее. Смотрите, с 90-х годов сменилось поколение. Если считать поколение, 25 лет. С 60-х годов сменилось 3 поколения, грубо говоря. И вот эта вот погоня за иностранным сейчас заменилась вот этой вот историей из Америки 80-х годов, погоней за брендовостью, возросшей на почве вот погони за иностранным. То есть мы сейчас видим людей 25 лет, которые ходят с пакетиками, которые эти пакетики, допустим, Calvin Klein магазин, да? Ничего особенного. Просто имя. Но этот пакетик, он у нее, вот как она купила шарф 5 лет назад, она так 5 лет с ним уходит. Чем это вызвано и какое это может иметь продолжение и закончится ли это вообще? То есть чем подпитывается постоянно почва вот этой погони за брендами, за иностранным, за... Понятно, что это недоступное. Недоступное, оно всегда очень желанное, да? То есть это история там еще библейская. Но вот на русской почве вообще, какое развитие вы как антропологи видите? Можно о чем сказать. Я хотел вас поправить. В 80-е годы, вот тот пример, который я сказал в Америке, была не погона за брендовостью, а наоборот попытки ну, ее срезать. Сделать вид, что ее нет. То есть в тот момент, собственно, поднимается тот же самый Версач, как подумайте, человек, который сейчас, дает недоступное тем, кто может себе это позволить. Зайдите в метро или откройте любой журнал глянцевый. Как называется, у нас всякие жилые комплексы. Элитный комплекс. Царская деревня и так далее. Вот эта идея, которая еще в 90-е годы была очень сильно развита, идея элитности, она стала одной из доминирующих. Да? Что-то можно предложить, продать или сделать, придать ему положительный смысл, подчеркнув, что ты будешь иметь идентификацию, доступ, стиль жизни, который тебя будет отличать от других, именно в смысле элитности. Это совершенно постсоветские дела, которые, конечно, уходят корнями в советское время, безусловно. Да, с другой стороны, в условиях общества потребления появляется большое количество инструментов для того, чтобы сконструировать свой имидж именно через потребление. Тот факт, что вы курите сигареты в парламент, может быть связан даже не только с тем, что вам нравится дым этих сигарет, но и с тем, что это сигареты, которые имеют отношение к определенному имиджу. Вполне возможно. Я бы сказал, что здесь вот только говорить о том, что это в условиях общества потребления, наверное, мало, потому что вот на Западе, опять-таки, скажем, в Соединенных Штатах, существует очень много разных групп. Есть группы, которые, они все живут
так и общее потребление в России тоже. Которые очень активно, они очень активно потребляют, но их потребление построено таким образом, чтобы постоянно сопротивляться вот этой брендовости. То, что я рассказывал, срезание брендов, это один пример. Такого довольно много. Где селиться, как строить дома? Модно быть не модно. Что? Модно быть не модно. Остромодно, да. Ну да. Ну, то есть сказать, что общество потребления диктует такого рода, что это связано с контекстом сегодняшнего одного общества потребления, наверное, мало. Это все-таки, конечно, надо еще поставить в контекст исторического. В контексте начала общества потребления. Да, начало, да. Сейчас у нас, конечно, обратно срежут. И посмотрим, что получится. А, кстати, вот этот феномен интересный. Не выбрасывайте пакет. Это начали перестройки, переносили символику с дорогих машин на маленькие там копейки и прочее. То есть брали дорогую символику, добывали, покупали и переносили, украшали вот эти дешевые жакеты. Так делали с магнитофонами. Покупали Дайну или Маяк, вырезали из журнала Philips, наклеили на нее. Ну это было как шутка скорее, то есть все понимали, что это... Ну конечно. Все знали этим таком, и было такое большое количество моделей. Не для обмана, опять же. Это не для обмана, а просто, ну как, ну... Ну не шутка, это все-таки это более важно. Да, это очень значимо. А что касается машин, это было 1970-е годы, тоже где-то что-то Мерседес пытались там на наши Жигули прилепить, такое было. И скажу, даже бывая на отдыхе на юге, рядом с Грузией, почему-то в Грузии как-то умели наладить те же... Знаете, что вы еще не упомянули? Такие были какие-то маленькие цеховики тогда были, они делали пакеты из ткани, на них наносили это изображение, упомянули, я не знаю, опять же, это самое, ну, прорисованные. Цеховики? Да, цеховики так называем. И в Ленинграде так очень многие ходили с такими бумажными... тряпочными из тряпки пакетами, хотя все знали, что они сделаны у нас, но тогда тоже считалось это как-то. Они делали джинсы, да. Они делали лейблы, можно было купить стиль наши медийские джинсы. Так можно вот продлить эту цепочку, что спрос на бренды, мода на бренды породил цеховиков, а цеховики породили товарно-рыночные отношения. Вот, кстати, да. Товарно-рыночные отношения уже подорвали условия советского общества. То есть не из-за идеологии, а именно того, что возникли экономические отношения новые, те же цеховики, как бы. Вспомните фильм «Асса». Да. Ну, то есть это не так все просто, куда нужно отдельные разговоры. Кстати, да, очень, да, очень интересно было идти, да, вот что явилось крахом Советского Союза. Вот. Кто-то говорит, что Битлз там его врагу уничтожили. Хотя сам Пол Маккартни тут сказал, что они слышали. Еще хотели продолжить. Потом мы сделаем. Пару слов, да, пожалуйста. Да. Знаете, я прилетел из Польши сегодня, из Варшавы, мы с другом из Кракова, на международную конференцию в Петербурге. Она много отказалась, потому что что есть там на Украине. Но мы все-таки приехали. Я первый раз был в Петербурге, думаю, тогда, когда Хрущев пришел к власти. Я не помню, какой это был год, но я помню, что это было в это время. Первый этап. Что я думаю? Что эти проблемы, что касается коммуналки, это не только проблемы из времени Советского Союза. Они тоже у нас были, но у нас таких коммуналок, может, не было, как здесь. Но я думаю так, что если бы людей любой нации замкнуть в одной квартире, англичан, американцы и так далее, эти проблемы тоже будут. Может быть, не такие, немножко другие. Потому что каждый человек должен иметь свое пространство, где есть тоже только его частные вещи. Вот такие коммуналки, такие проблемы могут быть тоже в туристике. И вот я вам дам такой пример, который случился в одном туристическом доме над Закопаном, где я там очень много времени бывал, там катался на лыжах, но там тоже были альпинисты. Так. И один альпинист, который уже не живет, потому что много альпинистов долго не живет. Так что он для меня все-таки молодой. И он оставил свою зубную щетку, так? Щетку просто. Да.
оставим эту зубную щетку, там, где басрум, да, для всех. И потом, потом приходит, приходит, а там смотрит, какой другой человек использует его щетку. Он говорит, это моя щетка, отдай, да. Но я ее не использую до зубов, я ее использую до чистого. Я думаю, что этот, который взял эту щетку, уже другой раз никогда такой щетки не возьмет. Но, а другая, другая вещь такая. Мой, не знаю, как это просто, мой фазер и лоу, да? Отец жены, да? Построил такую... покупили вместе землю и там поставили такие дачи, да? Но чтобы было легче, то было только одно ограждение вокруг. И в первые, как там было только 5 профессоров, так все было, они были далеко от себя, да? А потом еще пришли новые люди, молодшие, но и начались проблемы. А где моя кончается, а где твоя и так дальше. Тоже потому, что уже начало быть один от другого был за близко, не имел этого своего пространства. Но и тоже было, там, поставили, тогда еще у нас были большие проблемы с телефонами, значит, и поставили такой телефон для всех, только одну линию можно было получить. Ну и там нужно, там была тетрадь, нужно было вписываться, да? И все это были люди из большого уровня, и профессоры, и инженеры, которые там работали на Западе, денег у них хватало в это время. Но каждый год был такой, как бы сказать, ну там трех или четырех человек занималось всеми этими общественными справами. И они рассчитали, сколько нужно было за телефоны заплатить, а сколько люди там написали, сколько минут говорили, да? И всегда не хватало. Но, так что, но есть такие, везде такие вещи бывают. И я думаю, что вот, если я могу что-нибудь подсказать и первому, и второму, из людей, которые здесь говорили, что хорошо, что вы такими проблемами занимаетесь, очень хорошо, интересно, но не занимайтесь только в своей стране. Пожалуйста, занимайтесь больше генерально, потому что это о психике и ментальности людей, не только советских людей. Да? Я думаю, что всех людей есть, может быть, какие-то особенности. А что касается этого радио, то мы это обходили. Потому что одна... Я имел такой радио 13 метров, русские, да. Но, знаете, эти, которые глушили, тоже хотели послушать, что там они говорят. Но и тогда они глушение изменяли. Да? Изменяли. Два часа на 13 метров, потом переходило на 16, можно было слушать. Одна вещь. А другая вещь такая. Русские радио свободно, можно было свободно в Польше слушать. Ну, видите, да, у нас такое. Спасибо. По поводу вот коммунального телефона, вот, особенно с Польши, у нас такого не было. Почему? Потому что, видимо, я понял, в Польше была повременная оплата разговоров. У нас всегда был лимит, ну, безлимитный тариф, что ли. Ну, в те годы, причем, помните, боролись очень, когда его пытались вести, но по временам буквально чуть ли не митинги. Поэтому вот тетрадей таких у нас не было. Я не жил в коммуналке, к сожалению, к счастью. К сожалению. Да, к счастью. Поэтому я не могу сказать, ну вот я просто мои знакомые ни от кого не слышал про такие журналы, потому что это объясняется, наверное, просто технические детали, или, скорее всего, у нас, вот, поскольку было все уже заплачено, и в этом... Нет, временная оплата была межгородная. Да, вот, может быть, я подумал, межгородная, через восьмерку, когда, может быть, там сильно записывали. Там не надо было записывать, потому что там был один номер, кто ясно, кто звонил. Там не было ясно, кто звонил, в коммуналке бегали... Но по какому номеру звонил, было ясно из квитанции. Не по времени, а по номеру.
меня друг до сих пор живет в коммуналке, он не платит за телефон. Он бедный художник, вернее, бедный богемный. И когда ему звонишь на стационарный телефон, соседи вешают трубку. Поскольку не звонит, то не позовем к телефону. Думаю, что методы такие были давно придуманы как-то. По поводу того, что вы сказали, что надо заниматься чем-то универсальным, а не конкретным. Все универсальное всегда существует только в конкретных контекстах, исторических, культурных. Нету чего-то абстрактного универсального. Говорить про какие-то универсализмы человеческие можно, но их будет очень мало, все остальное будет непонятно. Надо всегда контекстуализировать. И поэтому антропологи этим и занимаются. Они занимаются универсально. Надо пример. Они... Совершенно верно. И поэтому то, что говорил Илья, то, что говорил Илья, было важно, потому что коммуналка была построена не просто, как вы говорите, в любом месте, если люди собираются в одной квартире, у них будут проблемы. Коммуналка была построена определенным образом. Там не было. Там были люди из разных классов, люди, которые не выбирали, что они там окажутся, их туда селили. То, что сегодня происходит в такого же рода пространства, как он говорил, несколько происходит иначе, потому что часто они сами выбирают. Тоже бывают конфликты, естественно, и но такого рода. То, это что важно. Вонгемайншафт называется, да, в Германии распространено, если вообще в Европе встречается, это другая ситуация. Кроме того, у нас в Петербурге особенная ситуация в связи с тем, что очень большие квартиры. В дореволюционных квартирах, вот такого количества таких квартир, в общем, ну, то есть в Гаване есть похожая ситуация, но там не совсем коммуналки, потому что в отличие от собственности, как, то есть человек, которому не принадлежало его жилье в коммуналке, тем не менее мог рассчитывать на то, что если он здесь прописан, его родственники имеют право по нисходящей жить здесь же автоматически. Вот на Кубе другая ситуация, хотя там в Гаване большой старый фонд, и люди живут похожим образом. То есть, вообще говоря, тут можно выстроить какую-то типологию, и известны параметры, по которым советская коммуналка отличается. Но сегодня мы говорили про очень конкретный сюжет, и поэтому это как-то осталось за кадром. Я хотела спросить, а какая будущее коммуналки? What is the future like? In the sense, what is this concept completely obsolete and it will be slowly disappearing? Or what is the reformed version of the it concept? It is slightly disappearing, but not very fast. You know, now we still have no alternative for it because it's the cheapest, less prestigious, but the cheapest and most affordable form of housing. And if people are coming to this city and they have no money to rent a whole apartment or to buy an apartment, then the easiest way to rent a room in Kominalka or to buy a room in Kominalka. So, and also because of the market of из-за рынка недвижимости, который еще стал дорогой, по большому счету выселить из коммуналки, то, что было в 90-е годы, покупали, расселяли. Теперь очень сложно, да. То есть получилось такое пространство замороженных коммуналок многих, которые так и будут воспроизводиться. По крайней мере, для них нет особенного будущего. Это уже так в реалии, которое нашего дня. Это мы сейчас перешли как-то плавно из того, что было. Спросили про будущее. Вот. So I think we can move to even less formal setting and just continue talking to each other. If you want. I'd like to thank you very much, Alexei and Ilya. And I think it has been the most perfect setting we could ever imagine to sit here in Leningrad, to Petersburg, and to speak and reflect on those issues that are actually part of our lives, and we all kind of reflect on it. So and part of this flat, actually. Yeah, and part of the history of this flat. Yeah. So thank you very much, and thank you for everybody who has been attending, and Olesya Turkina, and Romanos Minkin, and Jana, and Vali, and all like hundreds and hundreds of people who have been involved in this project. It was really great summer. Thanks to Jana. Yes. Well. Who proposed to? Because actually it was Jana's idea. She came and she told me. I think this communal apartments been rather important here in Soviet Union as well as it was important in Poland somehow in the eastern country, and she proposed us to make this project. Thank you so much, Jana. It was a good idea.